Этой зимой мне показалось, что отопитель стал совсем плохо дуть. И так как руки уже чесались, я решил снять торпеду и посмотреть на состояние отопителя. В общем-то, имеем такой промежуточный результат. Снята приборка. Снято все вокруг рулевой колонки. Тут сняты пищалка, ручка, вот эта панелька возле ручки. Вот тут уже подразобрано. И разбираю принципиально все при помощи вот этой штуки, чтобы нигде никаких засечек не оставалось, чтобы все красивенько было. Ни в коем случае никаких отверток. Так взяли, поддели. Аккуратненько. И здесь аналогично. Эта панель у нас очень плотно сидит. Я ее здесь проклеивал все, чтобы она поменьше вибрировала. Сейчас покажу. Да, вырвалась. Вот, собственно, у нас снята панель центральная. Борода вот эта, вот она вся у меня здесь проклеена. Вот эти клипсы проклеены. И вот она вся по периметру. И вот она как раз вот в эти места. Вот она прилегает. Вот здесь вот прилегает. Тут тоже проклеено. То же самое. Крышка подушки. Аккуратненько поддеваем. Без засечек. Все по красоте. И открываем крышку. Она тут на таком тросе. Вот видно. И тоже вот я здесь ее аналогично проклеил, потому что это у них болезнь. Она постоянно гремит. А вот так, когда проклеена, она, во-первых, плотно защелкивается. И прям шикарно вообще не громыхает. Прям все глухенько. Да, и, кстати, вот эту вот штуку тоже уже снял. И климат снят. Можем зафиксировать, как фишки выглядят, куда выведены, чтобы потом не забыть, куда их ставить. Здесь тоже уже отсутствует панель, потому что вот тут уголок надо тоже подразбирать, потому что часть панели, она упиралась в него. Получается, чтобы демонтировать подушку, тут вот эта вот пластинка пластиковая, она вот так стоит под бардачком, она на 3 болтиках демонтируется. И тогда мы имеем доступ к подушке. Здесь уже виден усилитель. Вот воздуховод проведен. И вот тут, вот он снизу уже свисает. Это уже корпус нашей печки, к которой мы, собственно, и пытаемся подкопаться. В итоге имеем вот такой вот результат. Панель скинули. Так это все тут выглядит. Духоводы. И вот сама печка. На самом деле она тоже стоит тут за усилителем. Достаточно сильно она закопана. Ну вот, думаю, сейчас найдем, где она крепится. На самом деле думал, что будет больше проводки, привязанной к панели. На самом деле абсолютно нигде проводка не закреплена за нее. Там пару фишек. А все остальное, в общем-то, все вот закреплено за усилитель и за кузов. Так что снимать ее, в принципе, достаточно просто. Вот они, эти места многострадальные на прадике. В принципе, вот эти пластмасски целые, они никогда не ломаются. А ответная часть на самой панели, видно, что ее уже пытались укрепить. Там изолентой подмотано, чтобы вот здесь вот не болталась панель. Но мы немножко к другому способу прибегнем. Немножко по-другому сделаем. И вот здесь тоже у них была проклеена какая-то типа дверная. Сейчас покажу. Вот она, наша панель. Вот получается. Видно. Ответная часть клипса, вот она проклеена изолентой.
А вот здесь по торцу приклеена такая вот бытовая резинка, которую на двери клеят в квартирах. Окна раньше заклеивали ими. Вот такое вот уплотнение. Будем что-нибудь думать менее колхозное. Кстати, подушку безопасности можно было вообще не откручивать, не ослаблять. Я только зря это сделал. Крышку можно было не снимать. Просто провода отцепить и все. Ну что, вот оно, все у нас на месте осталось. При установке торпеды все клипсы и места соприкосновения пластика с кузовом были проклеены вот таким антискрипtным материалом STP Modelin. Проклеивал я в несколько слоев. Он разработан специально для таких мест, где нужно исключить скрипы и уплотнить места стыков. Для снятия корпуса испарителя необходимо спустить фреон из системы кондиционирования и снять вот эти вот специальные пластиковые хомуты с соединений трубок. Снимаются они очень легко. У них есть вот такие вот два отверстия. Можно залезть отверточкой, либо еще каким-то тонким инструментом в это отверстие, нажать, и эта защелка расщелкивается. Не надо ломать, все очень просто. После этого можно открутить все болты в салоне и спокойно снять корпус вместе с радиатором. Сняв радиатор, я просто охренел. Как оказалось, радиатор кондиционера стоит первым на входе воздуха в салон. Радиатор был запечатан практически сплошным слоем пыли, листьев, пуха и еще хрен пойми чего. И за 20 лет вся эта субстанция превратилась в нечто цементоподобное. И эту смесь было просто невозможно удалить. Поэтому я прибег к использованию воды. Вся грязь была смыта и продута воздухом. Не идеально, но радиатор теперь даже стал просвечиваться и легко продуваться. Радиатор печки был визуально чист, поэтому было решено не трогать его и собрать все на этом этапе. После сборки я почувствовал, что результат безусловно есть. Поток воздуха стал мощнее и горячее. Но я чувствую, что снова туда полезу. И в конце концов заменю радиатор печки на новый. Ранее я уже снимал рулевую колонку и менял вот эту вот пластиковую коронку на рулевом валу. Но вибрации и стуки продолжали меня преследовать. Поэтому сейчас я решил снять ее еще раз. В общем, все по заветам райдера. Снимаем пружины. Вот эти вот две большие. Вот одна отцеплена. Вторую. И вот эти вот маленькие. Вот, и сейчас откручиваем вот эти вот болты. Получается вот этот и вот этот. Вся эта маркировка краской тут, это все заводское. Такой вот тут мощный болт. Второй. Теперь вся эта штука у нас так вот извлекается. Будем менять вот этот вот сухарь. В оригинале его по каталогу нет, поэтому только заменитель и, по-моему, только САД выпускает их. Больше никто их не производит. О. Вот, собственно. Это вот новое. Сейчас снимем старую. Сравним. По ощущениям, старая заметно мягче пружина. Ну и видна вот здесь вот, в этих местах, выработка. Видно, что пластмасска подточена. Неплохо так. Поэтому поставим другую и посмотрим результат.
Если присмотреться, вот тут внутри, вот она пластиковая коронка. Если интересно, как она меняется, то посмотрите у райдера. То есть, если у вас стуки появились в рулевой колонке, то, вероятнее всего, перво-наперво необходимо вот эту коронку поменять. На рестайле вот здесь вместо вот этой вот металлической части также есть ответная часть, которая меняется. На дорестайловых версиях она вот такая вот неразборная, то есть она не меняется. Меняется только внутри коронка. Надо ее сжать и вставить. В общем-то, более-менее понятно. Наверное, сможем и со смазкой собрать. Ну вот, собственно, наш новый сухарик на месте. Осталось только соединить две части, и в принципе можно собирать. Сейчас мы еще пожирнее помажем здесь. И ответная часть. Вилку немного мазанем. Прям самую малость. И вот здесь можем тоже мазануть. Здесь дерегулировка. Тоже видно, что здесь заводская смазка когда-то была. Вот эти шарниры тоже мазанем. Лишним не будет. Ну а теперь пробуем собрать все воедино. Не до конца сжато. О, все заскочило. Ну, вот он даже, вал даже стоит прям жестко. Здесь прям люфтов сейчас вообще нету. Просто прям туго все это дело стоит. Даже с момента начала разбора именно рулевой колонки прошло максимум полчаса. Все, уже сухарик этот поменял. В принципе, я думаю, при наличии гаража каждый сможет себе это провернуть, такую операцию. Мазанем болтики чуть-чуть. Пружины ставим в том же порядке. Устанавливать их немного посложнее. Тоненькую, в принципе, можно натянуть руками. Давай, наверное, в обратную сторону попробуем. На себя тянуть легче.
пружины регулировки на месте. Теперь у нас вот эти вот жирненькие. Попробуем натянуть пружину. В этот раз даже пассатижами получилось. И вторую аналогично ставим. Покрепче хватаем пассатижами. Главное, если сорвется, береги руки. Пружина жесткая, пульнет. Мама, не горюй. Все, пружина на месте. Можно идти устанавливать на машину. После замены сухаря стуки руля совсем исчезли, но остался небольшой люфт и стуки во время начала поворота руля. Поэтому, немного поездив, снова снимаем рулевую колонку. В общем, вот эту втулку я поменял. Стало немного лучше, но все равно остался небольшой люфт. В принципе, я изначально при разборе грешил. Получается, вот это сочленение, здесь вот если присмотреться, здесь один шестигранник вставлен в другой. И вот в этом месте, вот если посмотреть, вот и вот точка. Это здесь вставлены такие типа шплинты, которые соединяют вот этот вал вот с этим. Это сделано для безопасности, чтобы в случае аварии у нас вот эти шплинты ломались и рулевая колонка складывалась. То есть это как бы безопасность тойотовцы проектировали, но проблема в том, что вот так вот, если крутить, вот в этом месте, в месте сочленения, вот тут появляется люфт. То есть они немножечко люфтят. Многие просто сваркой прихватывают вот здесь. И тем самым, получается, они убивают всю эту запроектированную безопасность, которую Toyota проектировала. Я сейчас попробую просто точки вот здесь где-нибудь снаружи поставить, чтобы, так сказать, маленький металл поджался. И при том, что я так понимаю, что внутри либо залито пластиком, потому что вот с этой стороны, вот где вот эти точки, виден как будто пластик. Ну вот, собственно, задуманное воплотил в жизнь. Да, как оказалось, внутри пластик, потому что когда стал варить, вот он стал протекать. И я вспомнил, что где-то читал, что некоторые просто нагревают горелкой, пластик якобы внутри расплавляется и люфтить перестает. Но этого хватает ненадолго, поэтому я решил немного другим методом пойти. Ну, просто в некоторых местах сделал точки. Металл наружней подстянуло и зажало внутренний. Все, у нас люфтов вообще нету. Абсолютно исчезли какие-либо люфты. Поэтому я думаю, что желаемого результата я безусловно добился. Считаю, что намертво приваривать вот эту штуку, это, блин, ну как-то крайне нелогично. На заводе придумывали, как спасти тебе жизни и уменьшить травмы. Не дай бог случись что-либо. Понятно, все надеемся на то, что этого никогда не произойдет. Но я не враг своему здоровью, поэтому не стал ломать то, что было задумано на заводе. И просто вот так проварил. Вообще, как проявляется на руле вот это вот люфт вот этот. Казалось бы, он настолько минимальный, что ты его не должен ощутить. Но фиг там. То есть, когда ты руль крутишь влево-вправо, у тебя прям такие стуки. Тук-тук-тук-тук. То есть, вот этот квадрат, он там шевелится и прям на руль это сильно отдает. Когда была разбита вот эта вот пластмасска, когда по кочкам едешь, у тебя в руль биение было. То есть, прям ощущалось на руле, руль как будто такой грохотал прям очень сильно. Когда я ее поменял, это перестало, и на кочках звук совсем исчез. А когда ты рулем крутишь вот так резко, особенно там стоишь в пробке и такой, вроде бы чуть-чуть его поворачиваешь руль, у тебя вот этот стук противный просто. Он меня бесил. Ну, вот эта вот штука прям на 100% исправит его. Пойдем собирать.